Смотрите, ребят, насколько у меня крутой пацан я. Видите, сидят там, работают, устроились на работу. Хочу узнать, что платят, может, тоже устроюсь. Давайте посмотрим, что с этого получится. Поставил сразу в ТикТок отправить видео. 3 минуты, что получится, то и будет. Я этот, импровизатор. А, карточку открыть это? Сейчас. О, он откроет, он же на работе. Братан нам сейчас откроет, поможет. Данки, бро. Их айны фраги. Ферштейн русиш или найн? Най, бля, херово будет разговаривать с тобой. Их арбайтит? Арбайт, ду? Сколько тут платят? Я тоже. Пробирен, ты пробируешь, да? Пробуешь заработать денег? Ну нормально, ты дверь открыл, сколько стоит? Я тебе дам, ну и там хорошая, можно с тобой поработать здесь тоже? Они дают деньги или кто платит тебе? Джоб-центр платит или кто? Супа. Ну, не знаю, что посидеть рядом с ним, подзаработать. Не буду забирать у тебя работу. Ладно, давай кулачок. Скажи мне, во Комсду. Комсду, или откуда ты приехал? Во или Комсду? Польша. Польша? Их дер Юкрейн, Польша. Штат, Геборн штат. Шинкин? Геборн. Геборштадт. Нормально, денежка и было на кассе у вас, все нормально? Ла, не доходите, парни, уже дверь открыл. Ничего, помочь? Ну, не хочет, ладно. Это ж по желанию. Бужаво. Слушай, 12 километров Жешов. А, лизгуд. Бро, смотри, там у меня 3 минуты импровизация, еще пока время есть. Смотри, я не знаю, что говорить, но что-то скажу. Вифиль яра альт. Вот, прикинь, знаю слово. Штаты. Не-не-не, иду, вифиль яра альт. Хойте генау из войны так 15 марс. У тебя сегодня так. Як? Дайте мне. Прикинь, а вот кто-то узнал? 3 минуты импровизация. Что, серьезно, братан? Я. Ёб твою мать. 15 марс, айзундасыч. Ребят, видите, как вот, а кто знал бы, что у него день рождения сегодня, я поляк, забыл откуда города. Короче, я могу открывать любые двери, и что, пацан, мне денег нема, но надо ему пиво купить, по бутылочке выпить с ним, да? Двое здоровья, это гизунг. Их махен, короче, дринкен, я сейчас пойду кауфен, их кауфен, их аух, ду, и мы с тобой махен дринкен. Супа. Фу, дайны Геборен. Их. Супа. И как-то сказать, я тебя поздравляю.